Доброе утро. Ой, ой, какие красивые здесь птички. Ой. Ой, вы смотрите, какая красивая. Ой. О, тут еще такая синенькая была красивая. Пока дети спят, такая тишина. Ох. Я же села книжку читать, там холодно. Я сидела там, на природу смотрела. А здесь мне тепло. Женька мне такой кофе сделал. Тут хозяйка Dunkin' Donuts кофе оставила. Свежий кофе. Не заваривать его надо. Еще купил этот whipped cream такой. Сливки или как он называется. О, красота какая. Дети еще спят. Тишина. Шумит только этот батарея. И все. Cheers. Угу. Красная лиса. Good morning. Good morning. О, целый час тишины был без вас. Ой. Бубочки, как спалось? Нормально? Я зашла, так смешно. Она, голова у нее на подушке, а ноги на тебя. Ой, это Лиза, с ней спать целая песня. Не захотела она спать отдельно. Там холодно, очень холодно. Ну что, будем понемножку шевелиться, завтракать, да? Нет. Собираться. Нет. Нет. Вы не хотите никуда ехать, что ли? Куда собираться, не помню. Ну, мы же вчера договаривались. Hello. Дынь-дынь-дынь. Я себе вчера купила такую открыточку, не помню, показывала, нет. Будет у меня как закладка. Завтрак served. Я не могу, я все время сюда смотрю. Вот так вот кушать. О, с таким видом это вообще. Всем тут тоже кушать, приятного аппетита. Я не пойду, ты что? Да, ты дует. Но. Мы когда в Киеве жили, у нас была лодка, ну, не такая, но похожая. Размером приблизительно такая же. И мы вот по Днепру с подружкой катались. Ну, мы какие-то вообще другие были дети. Но то, что можно было нам в 12 лет, современным детям нежелательно. Коля, не начинай. Этот пытается сделать огонь. Это я чувствую сейчас в речку. Ой, она тут траву поливает. Сказала, будут цветы у нее расти. Да, Лиза? Вот так. Ноги будут мокрые, отойди от воды. Лиза, отойди от воды, я тебя умоляю. Боже, отдых мамы ни с чем не сравнимый. Боже, как хочется тишины. Утром час, мама, тишина тебе была, хватит. Она намочила уже ноги. Я не знаю, что ты будешь ходить, Лиза. Сейчас поедем в Walmart за shoes. We need
I shower. Да, обязательно нам нужно поливать. Только не маму. Только не маму, Доця. О, все-таки и маму достала. Называется, развлекаемся как можем. Сейчас уже собираемся, поедем, погуляем. Погода хорошая. Остановились тут погулять. Женька пошел машину взять сюда поближе. Тут вот есть лучше. Лучше аккуратно, потому что листья можно свалиться. Смотрите, какая красота! Вот туда вот можно пойти в лес погулять. Угу. Такой маленький водопад. Все, Женька приехал. Коля тоже спустился уже. Не дождался. У-ху! О боже! Ой, как красиво! Заправка как в страшных фильмах, ребят. Я уже такого давно не помню, чтобы надо было наличку платить. Вот такие колонки, боже мой. 3,69 здесь. Ну, конечно, дороже. Хотя вот буквально милю назад было 3,89. Так что еще надеюсь, что нормально здесь. Куда ты выползла уже по-новому? Куда ты выползла? My candy. О боже, это все конфеты ищет. Why is my candy here? Ой, не знаю, Дотя. I need to know. Город Ньюпорт. Это типа центральная улица здесь. А? О. Хотите в пиццу кушать на ланч? Не? Лиза, подожди. Идем. Смотри, какой вид. Welcome. Pomerleau Park. Welcome to Florida. Ой. Ты уже насобирал там в лесу дров. Будь здоровенькой. Будь здоровенькой. Вот еще хотела вам показать, очень часто встречается канадский флаг, потому что мы ж прямо на границе с Канадой. И я в том видео вам сказала Монреаль. Какой, блин, Монреаль? Квебек. А где ключи? Все, едем уже кушать. Так, приехали мы сейчас. Китайский буфет, да. Вот буфет. Люди туда заходили, даже выходили. Так что... Надеюсь, нормально все. Здесь Price Chopper тоже.
Ну, это такой большой супермаркет. On the orange. Вот есть Purple, Elmo. Такие возьмешь сейчас? Pink? Pink Elmo? Yeah. How old the girl? Dumplings. Вареник хочешь, Коля? Is this Eggo? Прочитай, там вот тут сверху все написано, что это. Курица, эгролы. О, даже супчики есть. О, молодец. Руками не надо трогаться. О, да, сейчас пишу со шпинатом. Это что? Это рыбка, тилапия. Даже сушки есть. О, Лиза увидела суши. Oh my god. Давай, бери. Fancy. О, yeah. Oh. Вон вкусненько, с крем-чизом и с I крабмит. like these ones. Это с авокадо. Видите, голодные на воздухе, проголодались. Вкусно? Сейчас я тоже буду пробовать. Вкусненько. Покажи. О, купили, заехали по дороге там. Ну, надо было угли. Пару веток Женя нас собирал. И взяли ей карандашики, забыли дома. Вот она села рисовать. А я себе чай. С одной стороны книга, а с другой стороны. И все, будем отдыхать. Погуляли, походили. Да, мамочка. Can we cook? At night. Да. Папа и мясо будет делать, и маршмеллоу. И у нас там тыкву мы взяли. Овощи будем делать. Ой, ребята, вот так вот хочу дом около озера. Не возле вот океана, не вот где-то, а вот возле озера. Вот такая вот красота, что была. Угу. Просто красотень. О май гад! Лиза пошла на тебя жаловаться. Главное, сама дернула. Ты покатался на велосипеде? Да. Иди еще покатайся. Смотрите, какая березка здесь. Березки. Красиво. Ничего не видно, Коля. Включай свет. Ничего не видно, потому что окно. Только фен я включаю. I think you had to do it over there. Теперь показывай. А нет, все равно не видно. Придется матери твоей вставать. Мама встала. Ну давай, показывай. Прикольная. Сильнее сделай. Ага. Вот и летит. Аккуратно, дети, аккуратно. I said that's the tiny chair. Okay. I'll take this one then. Give me one. My chicken nuggets. Your chicken nuggets are very well done, Connor. Oh god. What happened? Oh, I almost went inside. Oh my goodness. Oh god. Why you guys eating sweet stuff? I'm not even hungry. Дети кушают chicken nuggets. Сделали. А Женя там, возле домика, делает это мясо. This thing's like never gonna. Ну, как это never? Look at it. A long time, yeah. Long time, да.
Oh. Ты гори, костер гори. О, курочка. Овощи у нас еще там, салатики. Всем, кто тоже кушает, приятного аппетита. Такое я вообще обычно не записываю, но это у нас прогресс. Коля у нас начал кушать курицу, ребята. Ему так оно пахло, он сказал: мама, мне вкусно так пахнет. Also pressure. No. Я просто говорила, что очень, действительно, очень вкусно. Pressure. No. Under pressure. Женя какими-то там прищепками, господи, это уже wine talking. Щепки какие-то там положил, чтобы она немножко, Hickory. да, смог, как сказать, покоптилась. Вот. Так что Коля у нас курицу начал есть, ура! Боже мой, ребята. Последний раз он ел вот так вот курицу, это ему годик, наверное, было. Два. Нет. Нет, потом уже началось все. Ладно, все. Убирай камеру, все кушают. Да, не мешай мне. Моя Бося курочку поел. Говорит, мама, я так быстро наелся. Ой, ребята, ладно. Будем сейчас какой-то фильм смотреть. Досматривать, да, то, что мы смотрели? Да. Но мы сперва так готовимся ко сну. Покупаемся все в пижамке, потом смотрим фильм. Кто хочет горячий шоколад, пожалуйста. Ай, знаете, что я еще хотела вам показать? Мне так оно понравилось. Смотрите, какая елочка красивая. Правда, на батарейках это минус. А так очень симпативно выглядит. Ребята, я буду закрывать влог. Всем большое спасибо за просмотр. Пишите комментарии, ставьте пальчики вверх. И увидимся с вами в следующем видео. Пока. Thank you.